Уважаемые слушатели, представляем вам вторую часть семинара, посвященного изменениям в учете НДФЛ, практическим примером в программе Камин. Сразу начнем с тех настроек, которые в программе должны быть сделаны для нового учета НДФЛ. Первая настройка находится в константах. Это флажок рассчитывать НДФЛ на дату выплаты дохода. Константа данная устанавливается при обновлении на январский релиз программы Камин. Таким образом, у всех она должна была стоять. Если вы эту галочку в процессе работы сняли, то, в принципе, расчеты НДФЛ у вас достаточно верны. Они производятся так, как раньше, в 2015 году. Единственное, что вы должны понимать, что форму 6 НДФЛ вы в таком случае должны будете корректировать руками. Помимо этой галочки, в справочнике вида доходов необходимо проставить, с каких видов доходов НДФЛ должен считаться на дату выплаты. То есть напомню, что на дату выплаты дохода НДФЛ считается со всех начислений, за исключением оплаты труда. Оплата труда считается, как и раньше, в последний день месяца. Под оплату труда подают доходы с кодом 2000 и с кодом 2530. Оплата труда в натуральной форме. Все остальные коды доходов соответствуют начислениям, с которых подоходный налог должен считаться при выплате. И по-хорошему галочки должны стоять везде, за исключением вот этих двух кодов. Разработчики Камина по умолчанию галочки проставили у тех кодов, которые посчитали самыми распространенными. То есть это коды для отпуска, договора подряда, больничного, материальной помощи. И код 4800 по умолчанию галочка не стоит, а такие доходы могут быть, например, это компенсация отпуска при увольнении, и нужно в этом справочнике поставить соответствующие галочки. К чему приводит установка этих флажков? К тому, что при выплате межрасчетно таких доходов происходит расчет НДФЛ. Вот возьмем следующий пример. В январе месяце были начислены больничные сотрудники Птицыной. 15 января это произошло. 15 же января я сделал документ выплаты. В этом документе есть колоночка НДФЛ, где автоматически был рассчитан НДФЛ. Сразу нужно отметить, в каких случаях с помощью помощника межрасчетной выплаты можно НДФЛ посчитать. В двух случаях. Тогда, когда мы в поле «Выплатить сумму» ставим начисление или документ. В остальных случаях расчет НДФЛ произведен не будет. В документе есть настройка для НДФЛ, с помощью которой мы можем указать, будем ли мы применять стандартный вычет к доходам текущего месяца или нет. То есть, если мы поставим галочку «Не применять стандартный вычет к доходам», то, например, при расчете зарплаты за январь документом НДФЛ вычеты будут предоставлены там. В документе НДФЛ, если мы рассмотрим сотрудницу Птицыну, то мы увидим, что в табличную часть документа попадают доходы с кодом 2300. Мы видим, что какой налог по этим доходам нужно исчислить. Видим, какой налог был уже удержан. И, соответственно, видим, что к удержанию больше налога не будет.
программа для этих доходов налог не посчитала в документе НДФЛ. Так, и по той же самой сотруднице у нас есть продолжение больничного листа. Вот 28 января зафиксировано. И сумму этого больничного мы будем выплачивать вместе с зарплатой 5 февраля. Ну, так как у нас отдельно должна быть сформирована платежка по коду больничного, это значит отдельный документ на выплату зарплаты. Помощник мы уже выбираем выплаты зарплаты, и этот помощник сам автоматически рассчитывает НДФЛ, если он еще не был рассчитан, и фиксирует на закладке удержанный НДФЛ тот НДФЛ, который нужно удержать. Важное отличие помощников заключается в том, что в документе, в помощнике межрасчетная выплата нет возможности управлять удержанным подоходным налогом. Если такая потребность есть, то можно в тот момент, когда мы выплачиваем межрасчетно, воспользоваться помощником выплаты зарплаты с тем, чтобы программа посчитала налог и показала, какой НДФЛ он собирается удерживать, чтобы мы могли им управлять. Теперь поговорим о важных отличиях, которые появились у нас в этом году в учете. Касаются они отчетов. То есть, если мы раньше строили свод универсальный за январь и видели в нем всю картину, которая у меня в течение месяца происходила, и проверяли правильность расчетов, и вместе с тем мы для того, чтобы увидеть, все ли у нас ведомости наполнены или суммы сформированы, мы анализировали сальдо конечное, и при этом дату документов выплаты делали последним днем месяца, чтобы увидеть нулевое сальдо. То теперь, во-первых, очень важно, чтобы в документах выплаты были даты, соответствующие реальным датам выплаты зарплаты. А во-вторых, те настройки, которые мы использовали в прошлом году, сейчас могут показывать не вполне корректную картину. То есть вот на примере Птицыной продемонстрирую. Так, во-первых, сделаю так, чтобы отчет выводился в удобном виде. Зафиксирую таблицу. Так, и что я вижу в отчете, построенном за январь. У меня есть конечное сальдо 8838 рублей. Если я сделаю расчетный листок за тот же период по тому же сотруднику, сделаю его с типовыми настройками, я увижу ту же самую сумму. Но при этом, если я посмотрю, какая сумма у меня попала в документы выплаты по сотруднику Птицына, я увижу, что в одном документе у меня такая вот сумма. Воспользуюсь встроенным калькулятором, чтобы все сложить. Закрываю документ. В следующем документе у меня сумма вот эта, только она по Птицыной. Добавляю ее. Есть еще третий документ по внебюджету выплаты. Еще здесь сумма. Добавляю. Вот получается 8268 рублей. Если сравнивать с расчетным листком, вижу, что в расчетном листке сумма показана больше. Да, вот если я такой расчетный листок распечатаю, сотрудник может ко мне с ним прийти и сказать, что на карту ему поступили деньги такие, почему так. И придется ему объяснять вот нововведения законодательные, которые были. Да, и придется это делать, если мы не сделаем некоторые настройки. Оба отчета можно вывести таким образом, чтобы картина была все-таки корректна. Если мы говорим про свод универсальный, то в нем можно поставить галочку «Формировать только за период». Программа тут мне автоматически ставит январь, автоматически же она расширяет период, за который строится отчет. Я его переформировываю, вижу, что сальдо у меня нулевое, потому что документы выплаты попали в период, но вижу, что выплата зарплаты правильная, 8268. В расчетном листке есть два варианта. Либо я вот на закладочке со стрелочками ввожу
ставлю галочку для НДФЛ. Нажимаю сформировать. И вот вижу сумму. Да? То есть я вижу, что у меня попали два документа НДФЛ в расчетный листок. И вижу ту сумму, которую я буду сотруднику перечислять. Так, то есть вот проблему, как формировать отчеты, чтобы они все-таки показывали реальную картину, можно решить с помощью некоторых настроек. Но проблема, которая возникает, например, при увольнении сотрудников, если вот у них есть еще исполнительные листы, такими галочками не решается. А проблема в чем будет заключаться? В том, что мы при увольнении сотрудника обычно рассчитываем ему зарплату за то время, которое он у нас отработал в месяц увольнения. Рассчитываем компенсацию отпуска при увольнении по коду 4800. И НДФЛ с этой суммы будет считаться в документе выплата. А исполнительный лист нам нужно рассчитывать до того, как мы сделали выплаты, но после того, как мы посчитали подоходный налог. Вот получается, что с таким механизмом мы никак этого не добьемся. Но для решения подобных проблем в начале апреля вышел релиз Камина, в котором в документе НДФЛ появилась возможность считать тот подоходный налог, который должен начисляться с доходов на дату выплаты дохода. То есть вот я могу установить такую галочку в документе. Программа сама мне находит те доходы, с которых еще НДФЛ не взялся. Вот у меня есть такой больничный, который я в марте начислил, но еще не выплатил. Программа его видит суммы, ставит налог по удержанию. Важно здесь программе подсказать, когда же я буду выплачивать этот доход. Допустим, 8 апреля. Эта дата будет нужна тогда, когда я в документе выплата буду формировать выплату зарплаты за март для заполнения закладки удержанной НДФЛ. То есть дата документа может отличаться от той, которую я указал в документе НДФЛ, но важно, чтобы я показал программе, за какой период надо брать налог, который нужно удерживать. То есть вот если я укажу здесь по 8 апреля, у меня все достаточно будет хорошо. И применение этой галочки позволяет мне формировать прежние мои отчеты без всяких дополнительных настроек. Вот я сделаю отчет сейчас за март. Так же, как я его делал раньше. И увижу по сотруднику. Снова зафиксируем таблицу. То есть сначала снимаем фиксацию предыдущую, она меня не устраивает, и устанавливаем свою новую. Ну, вот есть сальдо конечное по птицыной какое-то. Такое же сальдо у меня в расчетном листке должно быть. Да, я вижу. Отрицательная сумма по доходу налога связана здесь с тем, что я в марте месяце предоставил сотруднике Птицыной имущественный вычет. Сотрудница попросила предоставить его с начала года. Я так и сделал. И, соответственно, в документе НДФЛ установил флажок «Возвращать отрицательный подоходный налог». Так, ну и мы увидим, что эта сумма будет соответствовать тому, что я выплачивал сотруднице. Снова использую встроенный калькулятор. Так, здесь у меня два сотрудника. И здесь у меня по внебюджету много сотрудников. Вот я вижу те же самые 24 297. При этом, если я захочу расшифровать НДФЛ, я увижу НДФЛ, который и относится к апрельским выплатам и к документу НДФЛ мартовскому. Все это будет в одном месяце. То есть бухгалтерский учет все пойдет вот сводно. Так, теперь поговорим немного о заполнении
отчета 6 НДФЛ. Находится соответствующая кнопка на второй панели. Форма 6 НДФЛ. Видим при настройке этого отчета какой-то набор галочек. Он достаточно большой, потому что отчет появился еще до различных пояснений налоговой и сделан так, чтобы бухгалтер сам имел возможность управлять, что и куда ему выводить. То есть поговорим немножко про галочки. Вот, включать выплаты за 2015 год, это включает ли во второй раздел те выплаты, которые произошли в январе 2016 года за декабрь 2015. Бюджетных учреждений таких выплат обычно нет. Галочку ставить не буду. День перечисления налога – рабочий день. Если у меня срок уплаты налога попадает на выходной день, то я могу этот платеж сделать в следующий рабочий день. То есть последние пояснения налоговой об этом тоже говорят. Заполнять сумму исчисленного налога умножением суммы дохода на ставку некорректно будет ставить эту галочку, потому что исчисленный налог должен по каждому человеку посчитаться. Из-за округлений до рубля могут расхождения быть. Включать в раздел 2 только строки со сроком перечисления в отчетном периоде. Методисты 1С рекомендуют галочку ставить, но при этом налоговая допускает, что налоговые агенты могут в отчете за второй квартал показывать такие перечисления доходов, у которых дата фактического получения была в первом квартале, а дата удержания и срок перечисления во втором. Нажимаем кнопку «Расчет» и видим следующие данные. Да? То есть вот данные для первого раздела по ставке 13%. Программа показывает исчисленный доход, вычеты предоставленные и тот налог, который должен быть посчитан. Показывает отдельно для 70-й строки сумму налога, которую мы удержали, и сумму налога, которую мы еще не смогли удержать, потому что часть налога мы удержали уже в апреле, который в отчетный период не попадает. Во втором разделе мы видим все комбинации дат получения и удержания срока перечисления, которые в отчетном периоде имели место быть. То есть видим, например, что тут есть больничный, да, вот со сроком перечисления до 1 февраля, потому что 31 января это выходной. Видим зарплату. Вот аналогично, да, 5 выплата, но могу налог перечислять до 8 числа, потому что 6 число выходной. Вот есть еще один больничный. Это вот больничный, который я рассчитывал в январе, но выплачивал в феврале, и дата срок перечисления у меня 29 число. И здесь же тоже еще один больничный. Здесь не должно быть в колонке налог отрицательных сумм. То есть отрицательные суммы, это значит, что не я налоговый буду перечислять деньги, а жду денег от нее каких-то. Ситуации такие возможны, но недостаточно редки. То есть в общем случае отрицательная сумма – это ошибка, и нужно разбираться, что куда убрать. Ситуации с отрицательными суммами здесь могут быть даже при том условии, что вы ведете корректный и правильный учет. Вот если я за второй квартал сделаю отчет, то я здесь увижу отрицательные суммы. Как они возникли? Все тот же имущественный вычет, который я предоставил сотруднице в марте. Программа увидела, что есть возможность посчитать отрицательный подоходный налог. Мы галочку соответствующую поставили. И при выплате зарплаты программа указала суммы необходимые и поставила отрицательно удержанный налог. А дальше мы уже должны принимать решение, то есть за счет каких сотрудников мы будем этот налог возвращать. То есть мы просто по тем сотрудникам, по которым есть налог к удержанию, оставим у себя часть суммы с тем, чтобы ее выплатить другому сотруднику. И, соответственно, вот, например, в данном случае нам нужно будет убрать вторую строку, а данные из нее перенести в ту строчку, которая вот у нас соответствует выплате зарплаты. То есть вот в этой части нужно просто отражать ту картину, которая у вас реально на предприятии сложилась. То есть вот если вы возвращаете человеку отрицательный налог за счет
НДФЛ посчитано по другим сотрудникам, соответственно, вот вы соответствующие строчки и корректируете данные. Повторюсь, опять-таки, что в камине вы сделали все абсолютно правильно, правильные все отражения операций, но 6 НДФЛ вот таким образом заполняется. Также, пожалуй, я отмечу вот связь первого раздела и второго. Казалось бы, что она должна быть. Но напомню, что первый раздел у меня формируется накопительно с начала года. Второй раздел только теми операциями, которые были у меня в отчетном периоде. То есть можно говорить о каких-то совпадениях в первом квартале, но и там может не сходиться, потому что в первом разделе у меня мартовская зарплата попадает и в доход, и в вычет, и в налог. А во втором разделе мартовская зарплата, в случае, если она была выплачена в апреле, может не попасть. То есть я могу поставить галочку, чтобы оно не попадало. Но при этом сумма удержанного налога, которая в этом периоде прошла, по идее должна совпадать по-хорошему. Теперь подумаем о том, какие проверки мы можем сделать, чтобы найти какие-то ошибки, понять, в чем они и правильно решить, где и как их исправлять. Так, ну, с НДФЛ в данном случае возможны проверки трех составляющих. Первая составляющая. Вообще, в принципе, правильно ли в программе исчислен подоходный налог. То есть эту проверку вы должны были делать и в прошлом году. То есть тут ничего не поменялось. Инструмент, как был раньше, это свод по НДФЛ, так он и остался. В этом году разработчики добавили в него отдельные галочки. Про них чуть позже скажу. То есть вот с помощью него мы проверяем, правильно ли начислен подоходный налог. Вторая проверка. Мы будем сверять, насколько полностью мы удержали начисленный налог. То есть в идеальном варианте у нас все, что начислено, должно быть удержано. То есть есть отчет для проверки вот этого. А третий отчет позволит нам увидеть картину по удержанию налога в разрезе дат. Вот 6 НДФЛ, вот этот второй раздел, он выводится по датам, но здесь не видно, по каким сотрудникам, по каким видам дохода, что произошло, по каким источникам. То есть есть отчет, с помощью которого можно эту информацию детализировать. Вот давайте посмотрим на то, как пользоваться этими отчетами. Итак, первый отчет свод по НДФЛ. Сейчас мы его сформируем. То есть, за первый квартал я предлагаю формировать его сразу же. В дальнейшем достаточно будет проверять помесячно. Среди группировок выбираю сотрудника и месяц. Умышленно не выбираю более подробно ни КБК, ни статьи затрат, потому что вычеты в системе, вот в Камине 3.5 по таким группировкам не разделяются. Я все равно не смогу правильную картину получить из-за стандартных вычетов. Поэтому оставляю только сотрудника и месяц. Нажимаю «Сформировать». Вот у меня появляется такая таблица. И, в принципе, проверять ее достаточно легко. Я должен из суммы дохода отнять скидки, отнять вычеты. Из получившейся налоговой базы посчитать подоходный налог, умножив на статовку. Ну, 13%. И сравнить ее с налогом удержанным. В данном случае. На калькуляторе эта работа достаточно трудоемкая. Если строк будет совсем много, то будет тяжело. Поэтому имеет смысл здесь на помощь призвать программу Excel. Как это я предлагаю сделать? Ну, берем мы табличку, нажимаем «Сохранить», выбираем формат, в котором будем сохранять это лист Excel, название файла, давайте образец 4. Открываем этот файлик. И производим с ним некоторые операции. А именно какие? Вот в отдельной колонке сначала определяем налоговую базу. Сумма дохода минус скидки минус вычеты. Получается база. Ну вот она мне пока 0. Для первого сотрудника, у которого
имущественный вычет предоставлен. Давайте я скопирую. Вот на втором человеке будем разбираться. Точнее, даже на третьем Птицыной. Так, следующие ячейки я получившийся показатель налогооблагаемой базы умножаю на ставку НДФЛ 13%. Получается сумма. Она некрасиво округлилась, не должна округлиться до рублей. Вот следующие ячейки я введу соответствующую формулу. Формула достаточно простая. Набираю слово округл, ставлю скобочку, и программа мне подсказывает, что нужно указать число, которое я буду округлять, а через точку с запятой число разрядов, до которых буду округлять. Мне разряды после запятой не нужны вовсе, ставлю 0. Так, вот получаю 627. И вот эти 627 я должен сравнить с тем, что посчитала система. Ставлю знак равно. И от исчисленного значения камином отнимаю то значение, которое вышло у меня. Вот у меня получается 0. То есть беру эту строчку, копирую для всех остальных строк. И идеальная картина, когда у меня разница в этих налогах 0. Могу, если много сотрудников, просто проматывать, искать, если не нулевые суммы, либо включить фильтр, строчку. Автофильтр. И здесь есть возможность сделать какие-то условия дополнительные. Что позволяет этот отчет проверить еще, правильно ли в системе предоставлялись вычеты. То есть вы знаете своих сотрудников, примерно понимаете, помните, сколько у кого детей, кому какие вычеты положены. И плюс к этому вы видите, какая картина была по месяцам. То есть, к сожалению, по началу появления всех этих механизмов могли вы создать ситуацию, когда вычеты применялись в большем размере. То есть вот типичный пример: вы выплачивали межрасчетно-больничный, предоставили этим документам вычеты. Затем вы, когда рассчитывали НДФЛ, решили снять с проведения этот документ межрасчетная выплата. Посчитали НДФЛ, там предоставились вычеты, а потом вы вернулись в межрасчетную выплату, первоначальную ее снова провели. И вот и там вычеты предоставились в документе НДФЛ, и здесь в межрасчетной выплате. Вот, собственно, двойные вычеты, которые с помощью этого отчета вы можете увидеть. Так, ну, для того, чтобы вот исправить эту ситуацию, надо понимать, вот, что у вас уже произошло. То есть, если вы уже человеку деньги выплатили, в бюджет перечислили, то исправлять вы можете только текущим периодом. Для этого достаточно ввести документ корректировка НДФЛ, корректировка вычетов, и указать с минусом те суммы, которые вы излишне предоставили. Ну, например, так. Так, то есть вот первая проверка в чем у нас заключается. Это мы просто сверяем, правильно ли посчитался подоходный налог. Вторая проверка, она выглядит попроще. В группе НДФЛ отчет сравнение НДФЛ рассчитанного и удержанного. Выбираем здесь период, тоже год для начала. В настройках предлагаю какой сделать порядок группировок. Вид дохода, то есть это по кодам будет 2000 вид дохода, 2300, там 2012. Потом вывожу сотрудника, потом выбираю КВК, затем период действия, затем документ. Ввожу отчет, и те люди, по которым налог исчислен не будет равен налогу удержанному, будут выделены красным цветом. Здесь же я вот сразу вижу, сколько было по бюджету начислено удержано в разрезе месяцев и какими документами были сформированы эти цифры, числа, чтобы можно было там, в случае расхождения прям открыть документ и в него внести какие-то правки. То есть вот отчет достаточно простой. Третий отчет. Ведомость НДФЛ по срокам перечисления. Здесь можно, перегруппировав колонки,
придать им вид, как в 6 НДФЛ. Там сначала идет дата получения дохода, потом дата удержания, потом срок перечисления, потом сумма дохода и сумма налога. Вот я прям такой порядок здесь и выстроил. Для начала я выведу по виду дохода и сотруднику, в принципе, смогу добавить там в любой момент КБК, там, например, либо к ТМО. Вот я вижу в разрезе людей, вот что у меня в какие даты, какие суммы есть. То есть, да, у меня есть отрицательные суммы, это опять-таки по Птицыной возврат подоходного налога. Но вот с помощью такого отчетика я могу какие-то нехорошие ситуации предупредить. Ситуации, на которые нужно обращать внимание, это отрицательные суммы, либо отсутствие сумм как таковых. То есть на них нужно обратить внимание и понять, правильно ли так получилось или нет. Но вот по Американовой нет суммы налога, потому что у нее действует имущественный вычет. По Птицыной уже поговорили, что отрицательная сумма у нас имеется. Итак, вот проанализировав 3 отчета, мы сможем охватить вот большинство вопросов, которые у нас при учете НДФЛ могут возникнуть. Так, теперь поговорим немножко о типичных ошибках. На данный момент нами выявлены 3 такие вот базовые вещи, которые в различных комбинациях могут встречаться в вашем учете. Начнем с первой. В январе, когда мы выплачивали больничный, мы там не сразу разобрались, что такое НДФЛ, почему он берется, и удалили руками строчки. Либо там система сама не взяла НДФЛ, потому что не поставили мы галочку, что надо брать НДФЛ при выплате. Но при этом мы там, например, вот знали, что нужно как-то по-особому вести учет, и больничные сами взяли и выплатили за вычетом подоходного налога. То есть вот программа тут пыталась нам показать, какая была сумма дохода. Мы там руками посмотрели, какая сумма НДФЛ должна быть, и руками поставили сумму. Провели документ, а потом в документе НДФЛ при расчете Птицыной какую ситуацию получили. Что вот программа, в принципе, нам показывает весь доход, который у сотрудницы был в течение этого месяца. Да? 1727. Он видит, что был такой доход, который не обложился, но он с него подоходный налог не считает, да, потому что НДФЛ должен был высчитаться при выплате. При этом, если мы проверим сумму, которую посчитал документ, то окажется, что НДФЛ в целом-то посчитан правильно. Вот у меня доход 6500 минус вычеты. И вот это я умножу на 0,13. Вот они получаются 485 рублей, которые посчитала программа. То есть единственная проблема в том, что она неправильно это разнесла по кодам. То есть по 2000 коду поставила. И к чему это приведет у нас в 6 НДФЛ за первый квартал. А вот к чему, что нет налога удержанного. Так. То есть ситуация некорректная, налоговая увидит, что должны были заплатить налог и не заплатили, что будет нехорошо. Как исправлять такую ошибку? Очень сильно зависит от того, на каком этапе вы ее обнаружили и как вы с этой ошибкой справлялись уже. То есть делали вы ручные корректировки в документе выплата зарплаты за февраль или не делали. То есть если делали, то тогда просто можно пересчитать 2 документа. То есть вот эту вот выплату посчитать. Сейчас давайте покажу. Отменяем проведение НДФЛ. Заходим в документ выплата. Так, отменяю проведение. Ну, я понимаю, что сумму выплаченную я поменять не должен. Даже если она изменится, я должен поставить здесь ту сумму, которую я на самом деле выплатил. Такой прием интересный. Я могу не выписывать ту сумму, которая у меня была. Могу вот вывести список. Ну, вот в такой табличке у меня те данные, которые сейчас в ней находятся. А дальше я нажимаю обновить. Считается подоходный налог. Сумма меняется. Ну, я вот беру и ставлю ту сумму, которую я
выплатил, то есть на рубль больше. Нажимаю провести, затем документ НДФЛ пересчитываю человека. И вот сейчас уже картина лучше оказалась. То есть вот с 2300 видно, что налог был посчитан, он удержан, и оставшийся налог с дохода 2000. Так, все вроде бы как хорошо. Вторая ошибка связана с тем, что вы либо сами как-то скорректировали НДФЛ удержанный, либо он опять-таки не отразился в документе. И вот что с этим делать? Так, давайте я сейчас умышленно допущу ошибку. Сделаю это в документе выплаты зарплаты за январь. Вот одного человека ставлю такую сумму, второго вообще удалю. То есть, вот, к сожалению, механизм воздействия на удержанный подоходный налог появился в одном из последних релизов. То есть раньше здесь нельзя было ничего корректировать, и отдельные действия пользователей могли повлечь некорректные цифры. Сейчас ситуация изменилась. Вот я сейчас запускаю сравнение начисленного и удержанного. И вот вижу, что красным выделены люди, по которым что-то не идет. И вот я сейчас делаю те настройки, про которые говорил. Источник, период действия, документ опущу. И вот я вижу Петров. Так, по источнику зарплата. У меня тут все ненормально. Я вижу, что НДФЛ нет удержанного и нет его удержанного в январе. Да, вот в марте есть НДФЛ и выплаты, они с одинаковыми суммами. Ну, в январе такого нет, и, соответственно, я должен найти эту выплату зарплата и в ней обновить удержанный подоходный налог. Провожу документ, смотрю НДФЛ рассчитанный. И вот хорошая симпатичная картина. Сразу же здесь небольшой нюанс вам расскажу. То есть, если у нас произошла проблема с НДФЛ, удержанным в межрасчетной выплате, то вот мы в помощнике управлять этим не можем, да, здесь нет НДФЛ удержанного. А если все-таки это нужно сделать, то можно как поступить? В межрасчетную выплату эту пометить на удаление, вместо нее внести этой же датой документ выплаты зарплаты и в ней необходимые корректировки сделать. Третья ошибка такая базовая, это ошибка с вычетами. Определенная последовательность действий может привести к тому, что вычетов будет представлено больше, чем положено. В принципе, на 6 НДФЛ это никак не скажется, там это никак не увидеть. И вот единственная возможность такую ситуацию отловить, это свод по НДФЛ. Открываю свод по НДФЛ. Группировки ставлю сотрудника месяц, нажимаю сформировать. И внимательно просматривая строчки с вычетами, я вижу, что у Птицыной в январе были вычеты 5600, а в марте 2800. То есть ровно в 2 раза меньше. Ну, начинаю припоминать, что у Птицыной вроде было бы 2 детей. И вот эти 2 раза по 2800 вот прям подсказывают, что произошло задвоение. Так, из этого отчета я не могу увидеть, какие документы мне это сделали, как я тут советую поступить. А я советую увидеть те движения, которые в системе были сделаны в регистре накопления. Вычеты стандартные. Я могу здесь сделать отбор по Птицыной. Вот я на нее навожу. Делаю отбор по текущей колонке. Меня интересует сейчас январь. Навел на него, сделал тоже отбор. И я вижу действительно, что вычеты с точностью 115 у меня применились 2 раза. Я вижу, какими документами было это сделано. То есть вот документ межрасчетная выплата и документ НДФЛ.
То есть вот исходя из этого и из того, на каком этапе я эту ошибку нашел, я решаю, что делать дальше. То есть если я занимаюсь текущим расчетом текущего месяца, то мне достаточно просто в документе НДФЛ перезаполнить человека и его пересчитать. Если же такая ситуация произошла вот в январе, я о ней узнал только в апреле, то выход только один. Мне апрелем нужно ввести документ корректировка вычетов с минусом. Вот, собственно, и все. В довершение семинара хотелось бы снова заострить внимание на чем, что в форме 6 НДФЛ важно понимать, что будет проверяться, какая информация вот прежде всего интересует налоговую. То есть понимание этого вам позволит решить, как ваши особенные ситуации, которые пока еще не предусмотрены какими пояснениями налоговой, в отчете показать. То есть вот напомню, что первый раздел это данные, которые у вас должны будут оказаться по итогам года в 2 НДФЛ. Вот должно совпадать с 2 НДФЛ. Соответственно, когда вы начинаете размышлять о том, что должно здесь быть в первом разделе, чего не должно быть, то вот надо понять, так, а 2 НДФЛ, как будет такая ситуация, вот где она будет, как она будет отражаться. Раздел же второй нужно сопоставлять с теми платежами, которые мы делали в налоговую. То есть налоговая, какие данные у нее будут для проверки правильности удержания. Вот ваш второй раздел и карточка расчетов с налоговым агентом, где по датам платежей будут у них суммы какие-то. И вот нужно постараться сделать так, чтобы ваш набор строк совпадал с тем, что будет налоговый. Так, ну вот, пожалуй, все. Спасибо за внимание. Удачной вам сдачи этого отчета.